Всем большой привет и добро пожаловать в зимний влог. Меня зовут Даша, и я просто обожаю декабрь. Это самый уютный и атмосферный предпраздничный месяц. Несмотря на большую рабочую загруженность, я максимально люблю декабрь. Предлагаю вам вместе со мной начать подготовку к празднику и зарядиться хорошим настроением. Приятного вам просмотра! Первый магазин, куда я решила отправиться за новогодним настроением, был Син. Здесь большой выбор новогодних товаров. Они не все супер хорошего качества, но очень красивые. И даже кое-что я решила купить. Например, вот такую вот лошадку. Поставлю ее где-то под елочку. Такой милый медвежонок стоит 1350. Много всяких вот таких вот инсталляций. Очень, кстати, мне нравится. И достаточно бюджетно. Вот 420 рублей. Собачки даже. Такса. Очень классные свечи в этом году. Прям такие шишечки. Тоже бюджетно. 240 рублей. Кружки. Мне очень нравится. 470 рублей по типу Кюхенленд, только там они будут стоить раза в 3-4 дороже. И такая свеча с крышкой мне очень понравилась. Большая. За счет крышки понравилась. Ну и вот такие вот, как у них обычно продаются, в форме всяких там новогодних зверят. Много вот таких вот мышек. Большие и маленькие. На подарки, мне кажется, здорово брать вот такие новогодние кружки. Много тарелок. Мне понравилась вот такая тарелка. И еще понравились вот такие. Они не новогодние, просто красивые универсальные тарелки. Цена одной 470 рублей. Очень хочу показать вот эти вот коробки. Надо, конечно, искать. Не очень они хорошо сделаны. Но дальше вижу, что лучше. Вот такие бархатные коробки, в них что-то хранить. Есть черные, зеленые, вот такая розовая, 630 рублей. И маленькие пледики просто бросить, наверное, так вот на кровать. А они с рисунком, со снежинками. Зеленый, розовый. И это обычные пледы. Красный, цена такая прям смешная. Просто, мне кажется, для декора больше. Я зашла в Кюхенленд, здесь вовсю Новый год, мне очень понравился вот такой паровозик. Он стоит 4000, я не знаю, дорого это или нет. Для вот такого паровозика поставить его вокруг елки. Еще мне безумно понравились вот такие вот стаканы, красивые полотенца, но как будто бы за 550 дороговато. Я уже взяла себе вот такую красивую подставку под кружку. Сейчас ее покажу без упаковки. Так выглядит, очень милая. Можно даже кому-то на подарок. И очень понравились вот такие вот чайные пары. Они продаются 2 чашечки, 2 блюдечка. Стоят 1800. И классные кружки. Вообще кружки просто здесь. Я красивее не видела, честно, нигде. А еще вот такие красивые с подставки. Но мне та больше понравилась. Они 2, интересно, продаются. А, нет, 1. И вот такие кружки, ну это прям мой размер. 700 рублей. Но мне хочется чайную пару, мне не хочется кружку. И вот прям идеальный подарок. Куда-нибудь в гости идете, на семью подарить. А, еще вот здесь всякие кружки. Вот это прям, мне кажется, очень стильно выглядит. Как стаканчик стеклянный. И тут вообще огонь. 1600. Вот так вот, кто на работу носит кофе. На подарок. Это просто шикарная композиция. Это уже в стиле Hermes, на мой взгляд. Посуда, чашечки, тоже такие вот подставочки под чашку. Блин, на подарок просто идеально. Еще классная очень идея, вот такие высокие ложки для горячего шоколада. Подарить кружки и ложки кому-нибудь. Мне кажется, очень круто. С лошадками.
Еще тут очень много плеймастов. Правильно, вроде так они называются. Ну, салфетка, в общем-то. Мне вот такая очень понравилась. Она резиновая. Хочу взять. У меня стол маленький, поэтому, наверное, я возьму одну для сервировки. 700 рублей. Как будто бы можно поискать на ВБ, но, честно, я не хочу этим заниматься. Знаю, что вот такие можно найти, а вот таких не видела ни разу. Увидела здесь кружки, вот такие вот. Вот один в один вот такую вот я купила в Сине. Здесь цена 1500 рублей, там рублей 400. Очень здесь красивые шары. Еще красивые шары продаются в Леруа Мерлен. Может быть, уже выставили. Я такое очень люблю. Просто офигенная подушка. Не знаю почему, но мне в последнее время нравятся именно вот такие новогодние улицы, когда изображены. Цену смотрим. И немножко сейчас буду, наверное, в шоке. 2700. Дороговато, но мне очень нравится. Может быть, муж мне подарит. Еще мне очень понравилась вот такая кружка с лошадками, типа как из карусельки. И вот такая кружка, она прям очень красивая. Еще и в упаковочке. Они обе по 600 рублей. Мне кажется, мне уже пора выходить, у меня полная корзина, я не могу уйти, столько красоты. Я теперь, наверное, буду просить своих близких, чтобы мне просто дарили сертификат в Кёхенленд, и я буду здесь все скупать. Еще увидела в тему вот этих вот веночков, вот такую игрушку новогоднюю. У меня есть традиция каждый год одну-две какие-нибудь красивые, прям такие недешевые игрушки покупать. Вот 500 рублей, металлическая. Мне кажется, очень красиво. Здесь есть абсолютно разные. Лошадь вообще суперская. А вот такие вот игрушки я люблю вешать за дверь, в общем, в коридоре, около своей двери на звоночек. Что мне уже не смешно, этот влог нужно было называть обзор Кёхенленда, потому что я нашла еще какие-то новогодние тут скатерти или что это. Какой-то кошмар, надо уходить. Я уже скупила весь Fix Price, весь Син, весь Кёхенленд. И такая салфетка очень красивая. Есть такая же еще дорожка. Просто невозможно определиться. Я уже вроде вот такую выбрала, но что-то стою, сомневаюсь. Еще есть красивая красная с бантиками, тканевая. Но погода очень приятная. Хоть и мороз, но солнце, прям хорошо на улице. Я вышла прогуляться. Вообще у меня сегодня никаких планов на день не было. Я думала, что проведу целый день дома. Я решила выкрыться. И раз уж я гуляю, думала, хочу зайти купить какой-нибудь вкусный чай, гринтвейн. Думала, куда бы мне сходить. Я одна. Мне не очень хочется идти в какое-то людное место. Вот. Поэтому я решила дойти до площади Свободы и сходить в вернисаж, попить какой-нибудь напиток. Может быть, у них есть что-нибудь сезонное. В метро. Вообще изначально я хотела купить какие-нибудь вкусняшки, чипсы, что-нибудь на вечер. Здесь очень много новогоднего. Сейчас тоже будем смотреть. Может быть, какие-нибудь подарки уже сейчас купим.
Мне нравятся всякие вот такие вот игрушки, они очень красивые. Конечно, цены здесь почему-то прям, супер высокие, я считаю. Потому что, например, 1000 рублей просто в каком-нибудь фикс-прайсе, в тех же самых магнитах, в лентах намного дешевле. А вообще в этом году я не хочу такие игрушки вешать на елку. Свою елку я буду показывать вам позже. Это будет, наверное, в следующем влоге. Сейчас мы заказали елку на Wildberries. Вот, ждем. Увидела вот такой пряничный домик. И пряничный паровозик стоит по 1000 рублей. Достаточно, причем тяжелые. Прикольно, может быть, кому-то подарить. Или детям. И чисто случайно увидели, что здесь продаются конфеты счастья. Очень здорово, мне кажется. Нигде я до этого не видела, кроме Метро. Цена 2700. Я не знаю, сколько это стоит в магазине счастья. Ну, наверное, так же. Сейчас выдвигать. Ребята, всем большой привет. Сейчас будем распаковывать, собирать и устанавливать камин. Надеюсь, что все получится. Это моя большая мечта. Я мечтала о камине, наверное, года 4. Я поняла, что он просто должен идеально вписаться в мою квартиру и вообще в мой вайб, в мою эстетику. Он состоит из 2 частей. Здесь, как я поняла, экран, это электрический камин, и там идет уже деревянная часть. Он очень тяжелый, поэтому сейчас мне на подмогу идет муж. Мы будем отсюда доставать и собирать. Надеюсь, что сегодня уже включим. Будем наслаждаться треском дров, включим какой-нибудь новогодний фильм. В общем-то, будет у нас настоящая новогодняя атмосфера уже дома. А я сейчас в таком домашнем виде к вам вышла. Решила, почему бы и нет. Захотелось поделиться вот такой вот приятной новостью, потому что это реально очень классная вещь. Но я надеюсь, что она оправдает все мои ожидания. Старалась подобрать под мебель, которая стоит в гостиной. Это было сложно, но я нашла тот самый камин, который мне понравился по всем пунктам. Пока вот такой промежуточный вариант. Камин практически готов. Точнее, сама вот эта вот мебель, часть собрана. Осталось только вставить сам очаг, сам камин и еще несколько деталей. Вот, кстати, пульт. Камин регулируется. У него несколько вариантов работы. Он может работать со звуком, без звука. И также регулируется цвет пламени. И еще он может работать на тепло, а можно включить его просто как картинку. Показываю вам камин после установки. Естественно, без каких-то проблем я не могу. Сейчас вот так вот выглядит провод. Так он выглядеть, естественно, не должен, но он не дотягивается до розетки. Он какой-то просто супер короткий. Мне кажется, там, дай бог, есть метр. Это странно. Естественно, я на это не обратила внимания, когда заказывала. Даже вообще не думала про это почитать. И вообще, где была бы эта информация.
но камин выглядит очень красиво. И сейчас он с треском дров у нас работает, и дома прям стало очень уютно. Но единственное, мне теперь нужно думать что-то насчет розетки, непосредственно, чтобы она была сзади камина. Я сейчас смотрю в экран телефона, у меня дрова какие-то слишком светлые. Вживую они выглядят не так. Они очень правдоподобно выглядят. Они такие прямо оранжевые. И также здесь есть несколько функций, про которые я уже говорила. К примеру, можно включить со звуком, с треском. Это просто плюс вайб к новогодним вечерам. Также можно отрегулировать само пламя. Оно может быть меньше, больше. И также функция, которой я вряд ли буду пользоваться, это подсветка дров. Например, синий, розовый, зеленый. Ну и самый вот такой красивый — это оранжевый. И также есть функция нагрева. Попробую, наверное, тоже ее сразу включить. Немножко шумит, но об этом было предупреждено в книжке. Я, кстати, еще сам камин не протирала. Этим я буду уже заниматься завтра, потому что сейчас очень поздно. Действительно, прямо очень тепло становится. У нас за стеной у соседей кричит попугайчик, но, надеюсь, он нам не помешает, и я смогу вам показать свои две новинки из эко-меха. На самом деле, мне кажется, меня уже просто не остановить. В прошлом влоге я уже показала вам свою шоколадную короткую эко-шубу. В этом влоге будет сразу две меховые вещи. И одна из них супер необычная, но очень красивая. Я уже жду повода, чтобы ее выгулить на какой-нибудь красивый вечер, на какое-то красивое, такое роскошное мероприятие. В общем, дальше вы все увидите. Покажу вам первую покупку. Покупала я эту вещь в шоуруме. Называется он Look of Mood. В общем-то, посмотрим, что я себе приобрела. Это вот такая прекрасная манишка из искусственного меха, естественно, в шоколадном цвете, очень нежный мех, вот такое высокое горло, я прям вижу ее именно с собранными волосами, сзади она укороченная и вот такой красивый карамельный подклад. Мне кажется, выглядит очень достойно. Такая красивая, необычная вещь, но, конечно же, покажу ее на себе. Вот как эта коричневая манишка выглядит с поясом, естественно, с собранными волосами, выглядит просто роскошно, так изысканно. Это очень необычная вещь для меня. Такой воротник высокий. Сзади она короче, чем спереди. Я убрала ее под пояс, также ее можно выпустить. Этот пояс я заказала на Wildberries. Конечно, мне не сильно он нравится, но, тем не менее, на первое время он подойдет. Он вот такой обычный, коричневый и с серебристой пряжкой. Манишка просто невероятно мягкая, нежная. Ее даже не отличить, мне кажется, от натурального меха. Роскошный блеск и роскошный цвет коричневый с черным лонгом, либо с коричневым лонгом, с брюками. Мне кажется, что выглядит очень даже достойно. И я выпустила манишку сзади, вот как это выглядит. И так выглядит, мне кажется, очень красиво. Можно перевернуть, но в стилизациях я видела, что носят ее именно длинной частью вперед. Плюс сюда будет очень красиво какой-то золотой ремешок, который добавит сюда какой-то роскоши. Я уже вижу себя где-то в нашей Рязанской филармонии на концерте, но, честно говоря, я думаю, что для Рязани это очень необычная вещь. Москва, Питер, думаю, девчонки часто такое носят. Я ни на ком не видела. Увидела вот в одном единственном магазине. Тут же просто схватила, даже не думая, с чем я это буду носить, подумала, что решу это потом.
потому что такую вещь просто нельзя было упускать. Я очень сильно довольна этой покупкой. Ну и следующее изделие, которое хочу вам показать, это белая эко-шуба. Вообще я заметила, что самые лучшие мои покупки случаются незапланированно и случайно. К примеру, я зашла в магазин, чтобы просто купить себе кожаные коричневые перчатки к шубе из прошлого влога, а вышла с шубой. Давайте я ее примерю, расскажу, как я пользуюсь. Она очень тонкая, она тоньше, чем моя шоколадная, у нее совершенно нет опять же, когда я передвигаюсь на машине, иду куда-то в кафе, в ресторан, либо пройтись по торговому центру, вот мне как раз нужна была вот такая легкая вещь. Ну и плюс сейчас такая погода, которая позволяет носить эко-мех без дополнительной термоодежды, хотя, если что, термобелье у меня тоже есть, его всегда можно поддеть, и даже в мороз будет комфортно. Здесь вот такой вот воротник, но мне нравится, когда он немножко вот так. Вообще люблю я воротники различные. Я думаю, что подо все мне должна подойти, под светлые уги и под черные сапоги. В общем-то, такая универсальная вещь. Решила к вам включиться. Просто идеальное освещение, просто прекрасное. Вот. Сегодня воскресенье, утро, пришли позавтракать. Я в шубе, под шубой всем черном. Смотрится очень круто, но единственное, она линяет и оставляет волосочки, но это не критично. Я запланировала много дел, в принципе, как и всегда, выходной. Нужно найти себе одежду для корпоратива, в идеале ее купить. Забрать много всего на Вайлдберрис, сходить в стоматологию, сделать КТ, что-то еще было у меня запланировано, но посмотрим, потому что сейчас уже 11:30, ожидание по кухне сказали полчаса. В общем-то, нужно будет все как-то успеть перед рабочей неделей. У нас голландский завтрак с креветками и авокадо, капучино, английский завтрак тоже с капучино.